этот образ, который они создавали. И мне очень жаль, мне кажется, я даже догадываюсь, какая должна была быть там поддержка. А может, они нам покажут? Да, хотелось бы посмотреть, потому что Лерочка, это должно быть... Лера, вы можете показать то, что сорвалось? Лера, вот. Пожалуйста, покажите нам то, что вы... Лера уже почти плачет. Ну и хорошо, пусть на слезах сейчас хорошо сделает. Лер, ну теперь все ясно. Слушай, это надо было приберечь для финала. Максим, я почему попросила повторить, потому что это фирменная поддержка олимпийского чемпиона. Исполняется она только с олимпийской чемпионкой, а тут ее также легко сейчас нам продемонстрировала Лера. И спасибо вам большое. Но поверьте мне, что ваше падение ничуть не испортило впечатление. Спасибо. Лерочка, а ты мне теперь открой тайну. Это и был подарок Бобрину, или вы еще что-то Бобрину подарили? И это тоже. Я объясню. Я впервые, наверное, расстроилась именно так, потому что когда что-то хочешь сделать очень хорошо, и когда, ну, мне эта музыка безумно нравится, и я хотела выложиться, я очень хотела вот, ну, не сорваться. Игорь, вот скажите, а вы помните мальчика, который вам преподнес цветы на чемпионате Европы в Лионе? Не помните, да? Нет. Но чемпионат Европы-то вы помните? С трудом. Тогда слово Гвиндалю. And, and Natalia was here too, and I was this little boy bringing flowers to Вам Гвиндаль преподносил цветы. Вы, конечно, его не запомнили, потому что он был вот такой вот. Меньше цветов. Because I am from Lyon, so it was European Championship in Lyon. Он родом из Лиона, и когда там проходил чемпионат, он, естественно, ходил на выступление, и вам подарил цветы. And he was performing a number. Вы исполняли номер. As a cowboy, and it was, ковбойский. Ковбой вы. It was the best. And I, были лучшим. And I wrote a little song for him today. Ага, и Гвиндаль приготовил вам песенку по этому случаю. Лерочка, ты петь будешь? А, муза. Лера будет музой. I'm not Lara Fabian, so it's not this song. Okay, просто так. Гвиндаль сказал, что он не Лара Фабьян. Это понятно, что не Лара Фабьян. Only for a night, so you're skating for the first time. It was in my hometown. Do you remember this? It was a European Championship, and you look great in your outfit of a cowboy. Я сказал, я хочу быть тобой. Igor, Igor, you inspired me in the old time, and I'm here with thee. Я хочу поздравить с днем рождения. Для Баскова Николая. Днем рождения тебя! Браво! Гвиндаль Пизера! Лера Кудрявцева!